Привет. Привет, а что у вас за флаг? За У меня два флага. Каких? Ну, один флаг Украины, другой флаг Израиля. А, вы с Украины, да? Я в Израиле живу. А, вы в Израиле живете Да. да вы Знаешь, так хорошо где Израиль находится. Нет, как бы не знаю я об этом. Мы в школе изучали, где находится, но ну, как бы я об этом не заморачивалась. Ну, ты не запомнила. Да, я помню. Да. А... Mm -hmm. Аж забыла, что хотела сказать. Да, а ты, а ты сама откуда? Из какого города? Я город города Абакан. Вы так хорошо по-русски разговариваете, у вас там русский язык да. преподается? Да? Ну, я учил, я учил самостоятельно. Нет, не преподается, я учил русский язык. В ну, Израиле русский уже... язык не преподают. Есть некоторые классы, где можно взять как иностранный вместо там, ну, не вместо, у нас а в дополнение допустим, к английскому. В школе. Ну, вот, допустим, а? мы учимся, мы можем либо английский, либо немецкий язык изучать, ага. что как бы без проблем. Но это школьная да. программа, до 11 класса мы можем их изучать. А в дальнейшем это уже как бы наш выбор. Вот я учила английский и то, знаете, как учила. Ну, школьная плохо программа учила. там алфавит. Да, понятно, и плохо там, учила. Да, и что мне он не интересен, в принципе, был, как бы. Ну да, а зачем тебе английский? Правильно? Ты никогда никуда не поедешь из своего Абакана да, И да. зачем тебе тот английский нужен? Что тебе да, с ним делать? Да, это а правильно. инструкцию э, э, на чем-то прочитать это китайский надо учить, поэтому все равно от английского кроку никакого. У нас у нас сейчас все китайцы. Ну да. Все на китайском языке. А, а ты вот реально сколько раз из Абакана из своего выезжала куда-то? Нет, вообще честно могу сказать, я даже не живу в самом Абакане. В Абакане я жила, но ну, как сказать? Я вообще в деревне. Ну вот угу. с маленькой деревни. Как бы у нас пять улиц в деревне. В Школа ездила на автобусе в другой район угу. и поступила учиться. Ну, приехала в Абакан в не прожила, родила ребенка, что как бы, ну, семья не сложилась и вернулась обратно к себе в деревню. И вот что работаю воспитателем в детском садике, и сейчас, ну, что в отпуске нахожусь, я думаю, поеду, что отучусь хоть на что-нибудь. Ну, вот, как сказать, ресницы, брови там и так далее. Угу. И вот сейчас я приехала в Абакан, что приехала к знакомым. Они уехали по делам, ну, по своим, в общем, это, дали мне ключи от квартиры, вот я у них сейчас нахожусь, то есть в городе. А у них тут Wi-Fi есть, и они, я говорю, с кем поговорить-то, поговорить не с кем. Они говорят, ну зайдем вот в такую-то, такую-то штуку. Вот я зашла. И это так, что сама я три дня, и я домой поеду, обратно к себе в деревню. что там ну, Ты даже, надо, ты даже ну, по, по России картофель. толком никуда не ездила, правильно? Даже Нет, по России а зачем ничего? мне это надо? Я, как бы, я не любительница путешествовать. Угу. То есть я, я, я не любитель куда-то далеко уезжать. Я, я говорю, меня вывези куда-нибудь в большой город, тот же самый... От Абакана на Красноярск. Ну, я заблужусь, для меня это дико. Я говорю, я даже mm -hmm. здесь, вот находясь уже двое суток, у меня дико болит голова просто от звука машин. Хоть, и в больш ну, как бы, как бы дом, что как бы девятиэтажка, что... Ну, как бы голова не кружится, смотреть. когда на девятиэтажку смотришь, голова кружится, да, когда вот так наверх. Нет, я на третьем этаже вот у них живу. Как бы я смотрю на нее, вот она, девятиэтажка, допустим, стоит напротив, я на нее нормально смотрю. А, так а нормально, на да, вот этот Да, для а. меня вот этот шум машин. Если бы, конечно, я вышла на балкон с девятого этажа, конечно, бы я напугалась, потому что я дико боюсь высоты. А так нет. Для меня шум это машин. Масса. Очень много людей там, большая там, ну, то есть очень много людей. А я вот, могу и, так... ну, все равно, допустим, вот в Москву поехать, там... Красивые фонарики, нет, там же нет. все так ярко, красиво, знаешь, посмотреть, как там Фонарик все светится. Нет, фонарики если я могу на Новый год на елку повешать, мне этого достаточно. Ну да. Чем ехать, ехать в Москву и смотреть там на фонарики, нет. Ну да. Не а телевизор ты смотришь? И... Телевизор смотришь? Ну конечно смотрю. Вот, а по телевизору ты любишь там смотреть про другие страны, как там люди живут, море? Ты нет, видела море когда-нибудь? Нет. Ну, у нас речка есть, ой, а. Нет, хорошая, это наверное, речка, очень. да? Ну, да. Ну, хорошая ну, в принципе, я, можно покупать. покупаться. Как бы, нет, с, с моими как сказать, с моим, ну, вот, отпускными, там, с моей зарплаты я могу себе позволить съездить на море. На какой? Но я не желаю. На Баренцево или ну, на какой? Нет, в Сочи, допустим, там, в Таиланд. В Сочи? Да. Подожди, ты сказала ты вот. няня в детском саду? Ну я воспитатель в детском саду. Моя воспитатель. зарплата. Мне может позволить, чтобы я съездила отдохнуть? А там какая раз, у тебя зарплата? Какая у тебя зарплата такая? Ну как бы мне с ребенком хватает. Ну примерно. Нет, чтобы аж на море, еще и в Таиланд. Это... Ну примерно вот работа. Допустим, я работаю на совмещении, то есть это две работы у меня. Примерно я получаю ну, Две 70 смены тысяч. типа ты имеешь в виду? Да, работаешь. да, да. 70 так. тысяч я получаю. 70 плюс отпускные. 000. Да, плюс отпускные. Я пошла, когда в отпуск с двух работ, я получила 250 тысяч. На 250 тысяч, если бы я захотела, я бы могла съездить либо в Крым, либо mm. могла съездить в Сочи, в те же самые. могла Но я себе не могу этого позволить, потому что у меня дом на земле. Во-первых, у меня огород, картошка, огурцы. Я не думаю, вот что меня... тебе 250 тысяч хватило бы э, в Крым, и тем более на Сочи. Тебе точно не хватило бы этих денег. Даже не, квартиры. Ну, там у, нас, у нас путевку, путевку можно купить. У меня, допустим, ездили девчонки, отдыхали, собирались компании отдыхать девчонки. Каждая угу. брала себе путевку, у них сколько вышло на человека. Путевка плюс гостиница, там, проживание и так далее. У них вышло что-то 59 тысяч. Да, ну такого бы не может быть. Нет, почему-то... Тебе же на самолете туда лететь надо, у тебя только самолет дороже стоит будет. Ну, самолет это отдельно, самолет это вообще... Отдельно. А, просто, отдельно. Там и так далее. А, а что это за гостиница, ну, если... Это на сколько дней? В может быть 59 это на тысяч. На неделю, на неделю Ну на и неделю, что, ты неделю, хочешь да. сказать, что это несколько тысяч в неделю гостиница стоит? Такого быть не может. Как это? Ну как ну зайди в интернет и посмотри, как не может? -то? Ну, ну я смотрел, что, обманывать. у вас там цены. Цены сумасшедшие. У нас цены совершенно другие. Почему? Ну ладно, ну в общем, ну в общем, ты просто тебе не надо, но ты не хочешь в любом случае, правильно? Не, ну как я могу поехать, если у меня растет маленький ребенок? Мне нужно садить картошку. Сейчас у нас а, началась так солонина. Все. Подожди, а зачем ешь, тебе сальков? сажать картошку, если ты сказала, что вам хватает с ребенком денег? А картошка ну, будешь... Нет, а как ты будешь жить в деревне просто без своего продукта, без лука, без морковки? Покупать, без покупать буду. Если мне денег хватает а на да, жизнь, как нет, ты сказала, а, то нет, покупать. А зачем я буду это покупать, когда я могу своими руками это посадить и вырастить? Затем, чтобы вместо того, чтобы сажать картошку, поехать на море отдохнуть. Ну, я не говорю, если бы я горела желание, я поехала. Но я не говорю, что... Нет, ну или я поехала, дома, не могу дома, дома сидеть ребенком заниматься, а не картошку копать. Так у меня ребенок вместе со мной занимается. Копать картошку. Нет, он уже может выйти со мной, не копать картошку, но у него может выйти и помочь собрать огурцы. То есть, вот я сейчас солю огурцы, помидоры, да. как бы, у нас сейчас за идет. Uh -huh. То есть без проблем он может выйти мне нарвать, помочь. То есть, мам, без проблем? Если Нет, покороли, ну, конечно, без проблем. Хороший ребенок, да, помогает своей маме. Просто мама, вместо того, чтобы заняться с ребенком чем-то полезным, или сходить даже в тот же там парк аттракционов, еще куда-то погулять с ребенком. А ты думаешь, я э -э... не вожу его в парк аттракционов? Подожди, стоп, ты сейчас ошибаешься. Я просто ошибаюсь. так работаю на двух работах. Я вожу своего Думаю, ребенка... Думаю, не просто раз так. Месяц. Думаю, потому что тебе Нет. денег не хватает. Поэтому ты и работаешь с надолгой. Нет, работах. я вожу ребенка раз в месяц в город. То есть это Абакан, аттракционы, паттерн развлечений. То есть, mm -hmm. пожалуйста, без все. проблем. То есть у меня ребенок видит все. Игрушки там какие... -то. У меня у ребенка есть все. Но тем, есть тем не менее, все. блядь, чтобы... Подожди, зимой там а... У меня остались... а это есть у него лабуба? Есть у него уже? Лабубу купила? Зависла. Ну, Лабубу, наверное... Лабубу купила уже ребенку? Это игрушка страшная это, или что это такое? Почему страшная? Не страшная, это всего лишь переделанная чебурашка Лабуба. Нет, я такие... Я не Лабубы, не Хаги-Ваги, не Нет. там всякие Киси-Миси, я А, ну ты купить. принципиально просто не покупаешь, не потому что тебе денег не хватает, правильно? Нет, почему? У меня у ребенка есть те игрушки, которые он хочет. Допустим, Лего собирать. Mm. Допустим. Лего дорогая да? игрушка. Нет, ну вот что он хочет, у него есть Соник, вот Соники эти там игрушки. То есть у него коллекция целая, без проблем. Но вот эти страшные игрушки с страшным лицом, когда ночью проснешься, yeah. блядь, сама напугаешь их. Но он сам их не любит, и тем более я никогда в жизни ему не куплю их. Зачем? Ну, не, ну хорошо. Просто потому, что не нравится. Не потому, что дорого, правильно? Вот э, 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 Лего, Лего, нормальный. Дома, LEGO... LEGO такие... Ну, вообще-то, Лего оригинальный, он начинается там, не знаю, от э, маленький какой-то конструктор, там долларов 50, там 40-50 долларов строит стоит какой-то небольшой конструктор. А если большие. Я не понимаю, вообще... в долларах. Я не понимаю, а, я не знаю, Ну что да, это я забыл, извини, что ты никогда не видел таких денег. Я беру ему вот такую маленькую игрушку, Лего, за 400 а -а Одну это маленькую название. игрушку. Майкрафт. Там Minecraft, там, да. там Персонажа, одно, одно... одного персонажа и из Лего ты да. берешь. Все, да. Все, да. все. Тогда нормально. То есть он там наборы да. заказывает. Это как сигареты поштучно покупать, типа такого, да. Нет, у него есть и наборы Просто я тебе вообще говорю Когда я заказывала постучного, вот алмазного я хочу Вот такого я хочу да. Один вот такой маленький этот стоит 400 рублей Я понял, но ну, это же дорого Маленький вот такой вот 400 нет, ну, конечно, рублей, до а он, он сломал. А, а конструктор ну, нет, это же несколько на, тысяч будет. А мне на пиво деньги не жалко? Не жалко Почему я должна жалеть на ребенка эти деньги? Нет Нет, это ты правильно, это ты хорошая мама Это ты молодец, все правильно ты говоришь это молодец, да. Ну и э, тоже и то, что картошку посадить, так и зато свое свеженькое с огорода, правильно, без всяких да, там и пестицидов. Да. Я тебе говорю. Да. показать я привезла друзьям сейчас, ну огурцов в баночку 0,5. Я солю либо 0,5, либо литровую баночку. Нет, ну я тебе верю, что ты солишь. Да. да. Ты домашняя, понимаешь? С пупырышками, да, с пупырышками классная пупырышками. Гуточка. Они очень вот да, маленькие, сверхи, хрустящие, так. наверное, да? Ты правильно все делаешь, так. классно. Вот такие кабачки я им О, Нормальные, да, эти противозачаточные, да. Так. Не знаю, мед им ага. привезла, вы. вот все из деревни. Класс. Не, ну так-то да, так-то конечно. Так конечно. Я говорю, я каждый раз покупать это в магазине, зачем я буду, если я могу вот зиму это набрать? То есть лето это набрать и в зиму потом это все кушать. То же самое мясо, свинину. Свинью заколоть, сало насолить, блядь. А и ты из ты, ты свиней разводишь, да, и колешь их, да, свиней? У тебя есть свиньи? Нет, я сама не колю, нет, я сама не колю. У меня два поросенка. И как бы у нас когда начинается уже, ну что, морозяка, мы начинаем колоть. И там уже мы нанимаем мужиков, чтобы... Ну, берешь мужика, да... Понятно, ставишь ему они, бутылку, и он они тебе хвалит. Они ходят, то как бы и тебе уже отдают, и ты сама уже режешь. Что тебе надо? Сало надо, мясо надо, как бы это без проблем. Ну слушай, ты молодец, ты была бы хорошая жена, но вот ты вот, я так понимаю, одинокая, да? Ну, одинокая воспитывает на да, ребенка. Ну, это ж слушай, а куда мужики смотрят? Такая баба в хозяйстве это же самое то, что ты и, и деньги зарабатываешь. Ну, и дитё, и этот у тебя, и свиньи, и все у тебя, нет. и хозяйство... Молодец. И огурцы с пупырками. Но, нет, какие могут быть... Вот у меня мужик, вот от, отец ребенка, да, он алкаш. Он реально алкоголик, который пьет с угу. утра до вечера водку. Я не захотела своего будущего ребенка, чтобы он смотрел, когда... Извините, нет, такого, отец, конечно, не разошлись. надо. такой то зачем? Нет, все, мы с ним разошлись. Я переехала в деревню к родителям, у нас в деревне 5 улиц. Там все вообще спиваются, там вся молодежь ходит пьяная. Ну, ну там мужиков, я не знаю, 4 штучки, блин, на одну бабу. Ну, что сме... и все вот Дефицитный пьяные. товар. Дефицитный товар. Ну, нет, зачем я полезу в этом? это? Зачем я буду мораться? Тем более, я в этой деревне выросла. Не дай бог там что-нибудь скажет про меня, что я там с каким-то бичом с алкашом связалась. Нет. Ну а ты же, когда, когда с ним связывалась, ты не знала, что он алкаш. Он тогда еще не был алкаш. Честно, я знала, что он алкаш. Но я его до а. такой степени, знаешь, любила. Я его сильно угу. любила. Понимаю. Вот прям настоящая, вот этот... он, он... настоящая русская баба. Нет, он меня бил, и беременную бил. Он, что только не делал со мной, что как бы... Ну, по-скрепному все, как, как должно быть, да. Так. Ну, как должно быть, такого не должно в принципе. Ну, почему? Это же такой... по-вашему, по-скрепному так должно быть. Это же говорят у вас так. Ну, бьет, значит, любит там, ну и все такое. Это же русские поговорки, пословицы. Не, ну знаешь, это как бы это шутки русские. Да, но ну, тем точно. более не бьет, а воспитывает там. Ну, это ж. Э, вот так это же говорится. Ты же как воспитатель детского сада должна это знать. Очень хорошо. Ну, как бы я этого не знаю, у меня это не принято, в принципе. А, не принято. Это вот это. Ладно, все. Ну ладно. Шо, мол, ладно. Ну, все так, все. Ну, в принципе, неплохой был разговор, я считаю. Хорошая, душевная такая беседа. По душам, как говорится, поговорили.